Поехали, Видео отчет. Давай. Задняя подушка двигателя. Бач? Ей писец, мягко сказано, Ей пизда. Но, блядь, вот такого я в жизни не бачив. Другая подушка двигателя. Ну, блядь, они вообще никогда не рвутся. Но эти не то, что пизда. А эти, блядь, я не знаю, лишь. Ты матюки знаешь, и вафли просто. Это просто, мое слово не хватает. Я как побачив, я, я был в шоке. Я такого никогда. Вот а эти подушки вообще никогда не меняются. Потом, Штулки стабилизатора цю и цю яблочно поменял. Потом, по сцеплению, понял? Ну как бы корзина такая, понял, диск. Но зато если ты почуешь, цокот, уже за... заклепка. Чуешь? Уже, короче, заклепка, если ты пичуть, заклепкой, короче, уже разбить. На мое мнение, лучше его поменять.